Всем привет, с вами Саня и Антон. Сегодня мы решили показать вам один из видов костров. О нем расскажет Антоха, а я буду оператором сегодня. Вот я тут. Вот, значит, чтобы построить его, точнее, сжечь, можно сказать, нам нужно либо 3, либо 2, либо 4, либо 5, не меньше 2. В общем-то, полешек, желательно вот такого диаметра, побольше. Вот ладони так не видно, ведь на камере. Непонятно. Да. Вот, значит, вот так вот их ложим на вот эти вот палочки. А обязательно должен быть вот здесь поток воздуха снизу. Дальше делаем вот такие вот насечки, вот таким вот образом просто берем и делаем насечки, чтобы загорелся костер. Вот здесь вот именно. Все. И дальше, наверное, уже продолжим, когда я все сделаю и покажу. Еще вот эти колышки нужны 4 штуки. Тоже все покажу, куда их бить, все, что нужно. Все, сейчас продолжим. Вот ее. Так, продолжаем. Вот она. Просто сдвинули ее и зажгли тут огонь. Вот удобно брать лиловые эти, вот так вот брать и разбивать. Тихо, я уйду отсюда. Вот сюда, с этого ракурса. Так вот подкидываем, чтобы появились угли внутри. Дальше. Оставшиеся 2 бревна. Значит, сейчас нам если поможет. Давай, собери. Я возьму здесь. Так, вот этими насечками его внутрь. Стоять. Уцепилась какая-то батова. Так, и давай. Подбиваем эти, ну и все. Туда немножко подкидываем внутрь постепенно. Когда сгорится, включим. Все. Да. Так, мы продолжаем. Ставили котелок. И вот. Я уже в рабочем режиме. Горит. Жарко горит. Да. Еще нормас. Что еще-то рассказать? Как она применяется. В смысле, вот этот костер, он применяется чаще всего только для ночлега, чтобы спать. Вот. То есть, чтобы на нем готовить пищу, просто раздвигаем вот эти 2 полена, подвешиваем котелок там, и вода буквально моментально вскипает. Тоже удобненько. Мы решили поставить. Да. Более удобный. Да, длину. Вот. Да. Все, в общем-то. Вот лагерь. Юра сидит. Так. А лагерь, наверное, отдельно, да, снимем? Чтобы побольше видосов было. Да. Кто захочет посмотреть. Да. Наверное, все. Закончили про это. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.